Я думаю, это будет что-то около третьего Майдана. То есть назревает какой-то конфликт? Назревает. И он будет, да. Нам уже Майданов, наверное, хватит. Уже хватит. Уже на Майдановались так, что домов нету. Вот Виктор Яковлевич без дома сейчас. У меня дома даже нет телевизора, чтобы его смотреть. Поэтому я даже не знаю, кто такой Геннадий Корбан. Не знаю, не могу вам сказать. Наверное, борьба с преступлением. Что-то они не делят, кому-то не хватило чего-то. Это я старая лошадь, я не могу. Ой. Да он нам нужен 300 лет. Я не знаю, кто такой корбан, простите. Я не вникаю в политические разборки. Я верующий человек. И меня это не интересует. Политику я не приветствую. Там везде, все равно везде вранье. Каждый добивается того, чего хотят. По-нашему все равно не будет. Мы даже не смотрим ни новости, ничего, как бы стараемся в этом mm -mm, не да, знаю. Мы... Честно говоря, хотелось бы, чтобы партию региона вначале наказали. А там со всеми, все должны отвечать перед законом одинаково, все должны быть равны. Вот. Но меня, например, лично печалит то, что я сама из Донецка, вообще говоря. И меня печалит то, что никто ни Ефремов не наказан за эти за все вещи. Даже те, которые смылись из Донецка. Никто, Все они сидят, они спокойно живут на территории Украины. Я не знаю. Я думаю, что власть расправляется с теми, кто ей не выгоден. Вот и все. Мы подробности да. не знаем. Пускай разбирается. Если докажут, пускай отвечает. Кругом одна политическая расправа. Почему? Ну почему? Потому что я захватил власть. А ты тоже хочешь вот надо же как-то на меня посадить. Самой заняться. И Все, все, на все. И вся война это все. Война капитала. Деньги. И все, больше ничего. Я не знаю, я вне политики, ребятки, честно. Я в политике не разбираюсь, поэтому ничего не могу вам сказать. Да ты, деточка, я и сама не знаю. Во всяком случае, все они воры. Не знаю, наверное, что-то мне так кажется, я болею за нашу Украину, и мне бы хотелось, чтобы она была все краше. И хочу сказать так, только добро все решает. И надо по-доброму решать, а не браться за оружие.